Если в вашей квартире совсем мало места для хранения вещей, но есть хотя бы вот такой маленький промежуток от стены до косяка, как у нас было вот здесь, я прям очень рекомендую установить вот такой шкаф. Он хоть и не глубокий, здесь всего 25 сантиметров, но он очень вместительный. Здесь может поместиться абсолютно все. У нас здесь хранится все постельное белье, вся бытовая химия, даже несчастная корзина для белья, которая вечно мешает, тоже сюда поместилась. Здесь мы сделали большой отсек для гладильной доски пылесоса. В общем, не шкаф, а красота. Занимает минимум места, но вместительный очень. А все секреты практичного и недорогого ремонта по ссылке в шапке профиля.